мечты сбываются. Мы купили камин, обрамление и электроочаг. Пока, конечно, это все выглядит очень как-то вот нелепо. Здесь у нас Алекс Бауман сам электроочаг. И в разобранном виде наш портал. Ну, посмотрим. Сейчас будем пытаться его самостоятельно собрать. Вот такая красота. Камин был упакован вот такой вот замечательной пленочкой. С такими вот пупырышками. А вы обожаете щелкать пупырышки? Ой, буду щелкать, не перещелкать. Опачки. Так хорошо они щелкаются. Кстати, к камину прилагается подробная инструкция и огромное количество всяких шурупиков, винтиков, болтиков. Класс! Так что, в общем-то, не так уж это все и сложно, как оказывается. Ну, мы в процессе сборки. Ну вот у нас уже 2 половины собраны. Так что процесс продолжается. Установили 2 боковины на камине, на портале. И вот такую перемычку. Да, смотрится очень интересно. Цвет орех. Решили выбрать вот такой вот цвет орех. Очень хорошо будет сочетаться, нам показалось. Очень долгий период времени не могли понять, для чего нужен у нашего прямого камина вот такой треугольный... как это называется-то? Как это называется? Вот эта штука. Вот эта столешница треугольная, для чего она нужна? Очень долго что-то не могли никак понять. Смотрели инструкцию. Вот она здесь нарисована. Вот так она прикрепляется. Думали, что она крепится вниз, вот сюда, в нижнюю часть камина. Но потом подумали немного и поняли, что, видимо, вот на этой инструкции, это все-таки, если вы хотите этот камин сделать в угол помещения вашего, значит, наверное, ее вы прикрепляете к верхней части столешницы и ставите в угол у себя в квартире там, или в доме, куда хотите, но углом. А если нам нужно прямо, значит, это треугольное основание нам и не нужно вовсе. Поэтому, видимо, будем продолжать сборку камина без этого треугольника. Да. Но на будущее мы это будем иметь в виду. Если вдруг мы захотим его поставить под углом, в угол квартиры, то мы всегда можем воспользоваться этой дополнительной деталью. О, какая интересная вещь. Ну вот. В общем-то, портал готов. Теперь осталось только туда электроочаг поместить и поставить его на свое место. Так что сейчас поместим электроочаг и уже покажем, как у нас получилось. Приступаем к открытию самого электроочага. Сейчас посмотрим, что за красоту мы приобрели. Вот такой вот электроочаг Алекс Бауман с увлажнителем и теплом. Вот так выглядит камин Алекс Бауман 3D Fog. Очень хорошо, красиво у нас получилось все собрать. Телевизор уже там поставили на него. Так что теперь наслаждаемся пламя, эффект увлажнения воздуха. Очень полезно и красиво. Вот такая красота у нас получилась. Ура! Мечты сбываются. Спасибо, что посмотрели наше видео. Всем пока-пока!